привет. Иногда лучше оставить все как есть. Шагая в безликом одиночестве среди пустых улиц, куда глаза глядят. Завидовать свободному ветру, далеким звездам, мудрому солнцу и немой луне. Порой мы боимся потерять и утратить то, что имеем. Хотя все, что мы не делаем, и все, что с нами происходит, пишется одной рукой. И если бы мы научились жить одним настоящим, не прятались в себе, может быть, поэтому и существует пустота, чтобы человек научился осознавать и улыбаться счастью. Наше одиночество не в том, что потерялось в пустоте наших сердец, а в том, что выходит из него. Мне кажется, что вы одни в огромном мире, когда смотрю в ваши глаза. И пусть дни не отличаются один от другого, так как время от восхода до заката, и с каждым днем пустота становится молчаливой. Ее скупости нет дела ни до прошлого, ни до будущего. Она довольствуется тем, что разглядывает людей. Но вы когда-нибудь поймете, что самый темный час в вашей жизни перед самым прекрасным рассветом.